Добрый вечер, новости на канале Бтб. Верховная Рада на утреннем заседании приняла немалое количество законопроектов. Наиболее важен из них – это изменение к закону Украины по борьбе с терроризмом. За него проголосовали 239 парламентариев. Таким образом, депутаты расширили полномочия сил антитеррористической операции, разрешив украинским силовикам уничтожать вооруженные отряды боевиков. Кроме того, Рада обязала предприятия, учреждения и организации, которые находятся в районе проведения антитеррористической операции, прекращать свою работу по требованию военных. Также депутаты представили Минобороны право участвовать в задержании лиц и в случае реальной угрозы жизни и здоровью людей право на обезвреживание террористов госслужбе спецсвязи поручили обеспечивать секретность переговоров участников ато а также бороться с российской информационной пропагандой кроме того усиливается мера по охране государственной границы расширяются полномочия пограничников. Например, были расширены полномочия некоторых органов, в том числе пограничников, которые могут действовать не только в зоне пограничного контроля или линии вдоль границы, на самой границе или в пунктах пропуска, но и за пределами этих районов. Например, в Луганске. Это уже достаточно далеко от самой границы, но по закону пограничники не были субъектами борьбы с терроризмом. Но теперь стали ими. Вечернее заседание парламента уже началось. Перед депутатами выступил министр финансов Александр Шлопак. Он пояснил направление бюджетной политики Украины на следующий год. В парламенте находится наш корреспондент Анна Каменева. Она на прямой связи со студией. Аня, какие основные положения бюджета в изложении министра финансов? Здравствуй, Оксана. Не очень утешительные прогнозы Минфина на следующий год. Александр Шлопак сообщил, что в 2014 году будет падение ВВП на 5%. Это значит, что следующий год будет годом экономии. Предварительные прогнозы. Рост ВВП 1,7%. Номинальный ВВП триллион 686 миллиардов гривен. Инфляция 5,4%. Дефицит бюджета 3%, а госдолг на уровне 55% ВВП но эти цифры не окончательные, поскольку Минфин в документе также прописал факторы, которые могут повлиять на изменение макропоказателей. Что касается доходов бюджета, то они будут сформированы на базе нынешнего налогового кодекса с точечными изменениями. В частности, правительство предлагает депутатам и предложит позже некоторые изменения, например, принять документы о налоговом компромиссе, об налогообложении пассивных доходов, а также об авансовых платежах по дивидендам. Деталей документов и предложений министр не уточнил. При этом уже бюджет 2016 года будет сформирован на новом налоговом кодексе. Над ним уже работают 9 экспертных групп. Об этом сообщил также Александр Шлопак. Важно также, что правительство утвердило концепцию по децентрализации власти, поэтому в бюджете будет, будет учтена возможность передачи больших полномочий на места, а также закреплена более широкая налоговая база. Что касается социальных стандартов, то никаких повышений в следующем году ждать не приходится. При этом правительство продолжает политику компенсации населению повышения тарифов на газ и тепло. В этом году, например, 4,5 миллиона семей будут получать эту помощь от государства. На это из бюджета уйдет 3,3 миллиарда гривен в следующем году планируют реформировать пенсионный фонд, нафтогаз, а также проведут реформы в угольной промышленности, чтобы сократить господдержку этой отрасли. По словам министра, это базовый сценарий, который не предусматривает больших реформ, например, в сфере образования, ЖКХ, в сфере здравоохранения, в социальной сфере. Но есть и другой сценарий, целевой, он более жесткий, какой именно министр не уточнил, но сказал, что будет направление и решать, какой, какой сценарий брать за основу, будет решать уже парламент. Пока идет в сессионном зале обсуждение этого документа, есть разные предложения, но о том, как проголосуют за, за документ и какой будет бюджетная политика на следующий год, мы узнаем позже о результатах голосования уже в следующих выпусках. Оксана. Спасибо, Аня. Будем ждать от тебя результатов голосования. Напомню, с нами на связи из Верховной Рады была Анна Каменева. Госпогранслужба Украины закрыла ряд пунктов пропуска на границе с Россией в Луганской области. Такие меры были приняты в связи со сложной ситуацией в регионе, пояснили в ведомстве. Кроме того, личный состав ряда погранотделов передислоцирован непосредственно на линию границы с Россией. Дальнейшая стратегия обустройства границы будет обсуждаться сегодня на Совете под руководством исполняющей обязанности президента Александра Турчинова. Север Луганской области, город Красный Лиман, Донецкая области полностью зачищены от террористов. Об этом сообщил исполняющий обязанности главы администрации президента Сергей Пашинский. По его словам, теперь в Красном Лимане появится гражданская администрация, которая будет налаживать жизнь. Также силы АТО полностью локализовали ситуацию на севере Луганской области. Девять районов полностью под контролем украинского государства. Поскольку банк формирования отказывается сложить оружие, Остану операция продолжится. В администрации президента отмечают, профессионализм украинской армии растет. Боевики должны либо сдаться, либо их ждет незавидная участь. Об этом заявил командир добровольческого батальона «Донбасс» Семен Семенченко. Кольца АТО сжимается вокруг пророссийских террористов, действующих на востоке Украины. Тем самым украинская армия оставляет боевикам только два выхода – сдаться или они будут уничтожены, подчеркнул Семенченко. Все больше и больше э, частей патриотически настроенных сейчас прибывают в зону АТО. Вот наш батальон, 3-й с гвардии, после формирования прибывает буквально через 10 дней. Поступает новая техника. Ну, я считаю, что э, кольцо АТО сжимается. В общем-то, конечно, еще есть определенные проблемы, связанные с тем, что не полностью это кольцо сжато. Но это вопрос уже, это вопрос уже времени. То есть Я оцениваю оптимистичную ситуацию. На Донбассе террористам симпатизируют не более 10% населения. Такие данные обнародовал руководитель группы информационное сопротивления Дмитрий Тимчук. На протяжении нескольких последних лет наблюдается довольно успешное действие АТО. Сегодня предпринимаются правильные шаги для урегулирования ситуации на востоке Украины. В то же время вопрос взаимодействия между разными силовыми структурами до конца не решен, Но коррективы будут внесены в скором времени. Работает Национальная гвардия, она достигает успехов и так далее, это замечательно. Но когда возникает вопрос о взаимодействии, то есть проведении единых операций на больших территориях, то тут начинается проблема. В плане взаимодействия, по крайней мере, силами то, что уже большой плюс обеспечено. Взаимодействие авиации с наземными подразделениями и в современных операциях это имеет огромное значение. И, в общем, большую долю как раз этого успехов, которые мы наблюдаем, это можно списать на счет вот обеспечения такого взаимодействия. В страны Большой Семерки выдвинули России четыре требования. Участники саммита, который проходит в Брюсселе, призвали Москву сотрудничать со вновь избранным президентом Украины Петром Порошенко и остановить приток оружия боевиков на восток Украины. А также отвести войска от российско-украинской границы и гарантировать поставки газа. Сообщество готово ввести новые экономические санкции по отношению к России, если она не выполнит требования. Вместе с тем участники саммита G7 призвали Украину сохранить сдержанный подход в проведении АТО на Донбассе. А незаконное вооруженное формирование разоружиться. Президент Франции Франсуа Уланд вызвался выступить в роли миротворца. Он будет вести дипломатические контакты лидеров России и Украины во время торжеств по случаю 70-й годовщины высадки союзных войск в Нормандии. Празднования начнутся завтра во Франции. В них примет участие победитель президентских выборов Петр Порошенко. Несмотря на международную изоляцию, во Франции ждут и президента России Путина. Елизавета II поддержала Единую Украину, об этом она сообщила в своей ежегодной тронной речи, приуроченной к открытию очередной сессии парламента. Королева отметила, что Британия будет делать все, чтобы обеспечить мир и безопасность на границах Европы, а также для стабилизации отношений Украины и России, основных, основанных на уважении территориальной целостности, суверенитета и международного права. В Лондоне горит самое высокое здание Евросоюза – Непоскроб Шарт. Оттуда эвакуировали всех людей. Теперь пожарные пытаются установить причину возгорания. Известно, что оно произошло на цокольном этаже башни. Небоскреб высотой 310 метров находится на южном берегу Темзы возле моста Лондон-Бридж. В 87-м этажной башне находятся отели, рестораны, офисы и частные апартаменты. Строительство небоскреба рекордсмена обошлось в полтора миллиарда фунтов стерлингов. Стоимость энергоносителей, валюты и драгоценных металлов вы узнаете прямо сейчас. Я же с вами прощаюсь до 18.00. Включайте БТБ.